Вчера ночью я пришел поздно с работы и собрался спать. Но перед сном, как обычно, решил поскроллить новости. Сижу я, значит, и тут слышу поскрипывание половиц в коридоре. Ну, я же не дурной, списался на сквозняк. Благо дверь в комнату была закрыта, и из нее неплохо так поддувало. Все бы ничего, но одно «но». Поскрипывание было ровно в такт, как если бы кто-то шагал. Вот тут я слегка испугался. Скрип еще немного продолжался и после затих. Я уже было успокоился, но тут я услышал капли воды в ванной. Сначала это были просто пару капелек, а потом пошла маленькая струйка, как будто бы кран закрыли не до конца. Вот тогда сердце у меня и забилось. Я не мог просто оставаться в своей комнате, когда там идет вода, и вроде бы хрен с ним пойти и закрыть. Но эти шаги, которые я слышал, теперь я уже не списывал это на сквозняк. Сквозняк не открывает краны в ванной. В итоге я встал, хоть и очень боялся. Включил фонарик на телефоне и сбитый в руке открыл дверь, чтобы дойти до ванны. Я вышел в коридор, и тут меня сковал животный ужас. На стене не было картины, которая абсолютно точно была там полчаса назад, когда я шел спать. Черт побери, она там была! Я не сумасшедший, но чертовой картины не было на стене. Чисто на инстинктах я заорал. В 2 прыжка достиг ванной, выронил биту, включил свет и заперся в ней. Кран был открыт. Вы можете меня считать шизиком или просто вруном, но я бы 10 раз услышал открытый кран, когда еще ходил по хате перед сном. Я закрыл кран. И тут в ванне выключился свет. Свет, выключатель которого находился снаружи. Мне никогда не было так страшно. Если бы не мой фонарик, то меня бы хватил удар в этой маленькой запертой ванне. Мне 28. И я занимаюсь боксом, хожу в зал. Не боюсь играть в страшные игры и смотреть фильмы. Но тут реально было стрёмно. Свет не мог выключиться из-за того, что выбило пробки. Таких совпадений просто не бывает. И я благодарил Бога за то, что я взял с собой телефон. Дрожащими руками я набрал 02 и ждал 3 гудка, прежде чем мне ответили. Это были самые длинные 3 гудка в моей жизни. Я успел вспомнить с десяток крипипаст, придумать 100 способов моей кончины и 1000 версий того, что ждет меня за дверью, прежде чем услышал заветное «Полиция, что у вас случилось?» На что я дрожащим голосом ответил: «Девушка, у меня в квартире кто-то есть». На той стороне сразу же посерьезнели и попросили адрес. Я его назвал. Мне сказали, что патруль уже выехал, после чего меня попросили уточнить, что происходит в квартире. Я начал свой рассказ. И тут я посидел. Из-за того, что я убрал телефонный фонарик, я увидел 2 тени от лунного света под дверью. Это были тени ног. Кто-то стоял прямо за моей дверью и слушал, как я переговариваюсь с диспетчером. Я был готов умереть от страха. Предвидя свою кончину, я тоненьким голосом сказал диспетчеру: «Девушка, за дверью кто-то стоит». Вы абсолютно в этом уверены? Я начал очень медленно и тихо приседать на корточки. Ну я в щель смотрю, а там батя на карачиках сидит и в щель смотрит. И мне говорит: «Ты чё, ебанутый? Ты чё там делаешь?» Батя, кстати, все время с ночной пожрать приходит. Потом срет часто. Срет по 5 раз в день. А потом говорит, что жопу жжет. А еще кран не закрывает, уебок. Мою картину он вообще нахуй в ломбард сдал. Пиздец, короче. Реальная история. Я не тролль. Подписывайся на канал и вступай в группу «Калейдоскоп ужасов» ВКонтакте. Если не боишься.